Да, Саш, привет. Привет, Вить. Поступил тут заказик один на камин. Вот. Хотел предложить им, как студия печного дизайна, неорусский стиль вот, в нашем направлении. Сейчас тебе покажу. Вот, получается, у нас размер по фундаменту. Хотят прямой классический камин и с боковыми банкетками. Вот. Деревянную полку сверху. Но хотят что-то поинтереснее. Вот. Я им хотел предложить в неорусском стиле. То есть, но еще модель, вот, может быть, сделать с такими колоннами, как мы делали в Серпухове и по весне. Здесь вот мы расположим нишу под изразцы, вверху может быть гармошку, по бокам конфетки. Ну и тут банкетки также пристроить к этой модели. Стиль примерно как мы строили в Обширонске, вот с вашего Китая-города, также срисовывали. Также можно сделать арочку кленовую, лучковую на перекрытие. Ниши под изразцы, конфетки поставить. Так, смотри, вот эта гармошка туда уже не влезет, если его ниже делать. Внизу которая. Ну, нижний, да, гармошек не будет. У нас внизу просто ниши под изразцы сразу начнутся с плинтуса. Ага. Поясок также круглым рядом пройти. Ну и полку закончить, наверное, не 3 рядами, как тут, а там 2 ряда, может 1, посмотри, как будет лучше. Может профиля поменять чуть-чуть другие. Да, там размер поменьше будет, все-таки перегружать не стоит декоративными элементами. Вот это, наверное, тоже можно убрать нодаркой гирьку. Задвижек меньше. Там задвижки-то будут вообще, нет? Задвижка будет, я ее поставлю на бок. Я вообще особо не люблю, как они смотрятся. Да, лучше, чтобы их видно не было. Нет, здесь они нормально смотрятся, кстати. Они так обходят с карнизом, все это в тему тут получилось. Угу. Это мы подгоняли. Ну и по кирпичу у них вот такой цвет им понравился также с нашей печки. Они говорят, хотим так же. Я говорю, ну только все точеные детали будут уже в красном цвете. Ну понятно. Давай поскидывай мне эти картинки. В принципе, твой Обширонск у меня есть. Вот это вот мне нужна будет. И размеры по фундаменту. Дашь мне недельку, я перезвоню и покажу результаты. Хорошо. Давай, жду. Пока. Здорово. Здорово, Вить. Ну что, проект готов в общих чертах? Да не в общих, а вообще, в принципе, можешь показывать заказчику. Сейчас я включу демонстрацию. Вот смотри, Саша Продаханов сделал такой концепт. Я его покрутить не могу, это картинка просто. Ну, я так подумал, можно сделать немного поинтереснее. Вот эти вот части. Потом, не знаю, гармошка нужна, не нужна. Можете сделать там какую-нибудь нишу для... Или панно, там картину, часы повесить, гармошка. Там что-то она как тут смотрится сверху, да, просто одиноко. Ну да, да, можно вот попробовать. Так, я сделал вот такую картинку. Вот эти я сделал, как это называется, ну, это типа наборных колонок, но они с одной стороны вырезаны. То есть обычно вот как конфетки, они в 3D получается. Это вот с одной стороны. То есть, потому что 3D-шный с угла выпирать не будут смотреться так. И я сделал такую-то анимацию. Это более наглядно как-то с огоньком. Видишь, да? Ну да, вообще как живую. Классно. Ну я тебе файл скину, покажешь, для демонстрации это. Ага. Да, вообще четко. Этот цвет кирпича-то вообще прям, глянь, один в один. Да, ну текстура снята прям с реального кирпича. Там только нету рельефа, но ну, смотрится как рельефный. Угу. Вот, дровишки. Все как вживую. Угу. Вот, так что давай, согласовывай, показывай заказчику и вперед. Я тебе потом, или ты позвонишь, как заедешь. Хорошо, да, тогда спешу обрадовать заказчиков. Я думаю, им эта картиночка очень понравится. Прям получилось вообще как надо. Да, мы где-то через пару дней уже поедем на объект, будем заезжать. Там тогда созвонимся, там как что, начнем уже. Да, давай. Давай, пока. Давай, пока, на связи. Итак, это новый объект. Заказ от студии печного дизайна. Вот такой вот интересный кирпич. Это начало конфетки.